Здравствуйте, ребята! Скоро мы будем отмечать праздник 9 мая, посвященный Дню Великой Победы. И сегодня я вам предлагаю нарисовать салют нетрадиционной техникой рисования. Ребята, посмотрите внимательно на мой образец. Для нашего рисования вам понадобится синий лист бумаги, клей ПВА, ребята, соль, вода, краски, ребята, и салфеточка с кистью. Итак, начнем. Ребята, вам понадобится вот такой клей, он будет очень удобно вам с помощью этого клея рисовать. Посмотрите внимательно, как я это делаю. Движения мои направлены сверху вниз и в сторону. Они хаотичны, ребята. Давайте представим, что мы с вами сейчас на небе смотрим салют. Посмотрите, красиво? И еще один залп, ребята. Полосочки могут и вверх, и вниз. Их может быть столько, сколько у вас получится. Не обязательно делать так, как у меня. И добавлю еще вот таких вот маленьких, ребята. Ну, думаю, достаточно. Закрываем наш клей, убираем его в сторону. Нам больше уже не понадобится. Теперь, ребята, нам понадобится соль. Я ее заранее приготовила на тарелке. И обильно посыпаем наши полосочки из клея, ребята, чтобы кристаллики соли приклеились. Вот такое необычное у нас сегодня с вами рисование, правда, ребята? Мы рисуем с помощью клея ПВА, соли и красок. Думаю, хватит. Можно стряхнуть так вот ручки от соли, ребята, и воспользоваться салфеткой. Теперь, ребята, нужно аккуратно стряхнуть лишнюю соль обратно на тарелочку. В этом могут вам помочь ваши родители. Аккуратненько и стряхиваем, ребята. Посмотрите. Салют пока у нас только белого цвета, ребята. Но мы его можем сделать разноцветным. Для этого нам понадобятся краски. Какой цвет вы решите для себя уже сами. А я хочу, например, взять желтый. Он будет ярким-ярким. В какой последовательности разукрашивать полоски, ребята, вы уже можете тоже определить сами. Я хочу, чтобы они были вот в такой последовательности. А вы уже для себя определитесь. Теперь возьмем, ребята, красный цвет. Наша соль пропитывается краской. И получается вот такой красивый залп. Смотрите, ребята, какая красота у нас с вами получается. Итак, один залп, ребята, я разукрасила. Теперь приступаем разукрашивать второй. Второй я разукрашу другими цветами, ребята. Например, зеленым. И тоже разукрашиваю полосочки в том порядке, в котором мне больше нравится. И вы можете сделать то же самое. Наша соль пропитывается, ребята. Получается разноцветные кристаллики, ребята.
Теперь, наверное, возьму оранжевый, ребята. Соль быстро забирает воду, ребята. Но приходится почаще опускать ее, кисточку нашу, в воду, ребята. Хорошо промоем кисть. Мы берем ее в сторону. Ребята, посмотрите, какой красивый салют у нас с вами получился. На этом наше занятие закончилось. До новых встреч!